И теперь по стратегическому плану. Без плана жить нельзя. Какая бы ситуация ни была в Украине, в нашем городе с финансами или политическая, у Ромады должна быть цель, должна быть идея, миссия в конце концов. К чему стремится наша громада, и план ее реализации. Поэтому главной задачей на 2013 и начало 2014, я считаю, разработку и утверждение плана стратегического развития города. Детально я описал в своем послании. Хочу дополнить только тем, что коллектив, который работал по проекту USID под руководством Игоря Поросюка. Он исторически сохранился на Украине. И на мое предложение в вернуться, вернее, войти в состав организационного комитета как экспертами, как и разработчиками, этот коллектив дал предварительное свое согласие на работу в рамках вот этого проекта. Кроме того, буквально вчера мы получили очень хорошее письмо из Польши, из нашего города побратима Люблин, где нас информируют о том, что президент миста Люблин Кшиштов Жук погодился на запропонованные вами умовы в надписанном проекте.